Всем доброе утро. Ну что, мой день начался. Сейчас 8:15 утра, и мой день всегда начинается со стакана воды и очень часто с утренних страниц. Утренние страницы – это такая техника, когда ты берешь тетрадку, ручку и записываешь все, что приходит в голову утром. Мне очень нравится, это помогает выгрузить из головы ненужные вещи и что-то понять, какие-то идеи приходят, так что классная вещь. Сейчас попишу свои утренние страницы и пойду умываться. Сегодня я должен снять, как я просыпаюсь. И вот я просыпаюсь. Сколько времени? 9:30. Но обычно я так и просыпаюсь в 9:30. Да, я люблю поспать. С утра нужно попить воды. И самое главное, никакого телефона первые 30 минут, а лучше час. Потом я привожу себя в порядок. Принимаю душ, сушу волосы и крашусь. Это занимает примерно полчаса. После этого я иду завтракать и одеваться. Сборы обычно у меня быстрые. Я готов. Когда дело касается завтрака, я человек ужасно стабильный. Я каждое утро ем одно и то же. У меня на завтрак всегда овсянка, 2 яйца и иногда авокадо. Мне подруга подарила такую классную машину, называется Instant Pot. И, в общем, я в этот Instant Pot закладываю овсянку, закрываю крышку, ухожу в душ, и за меня машина все готовит. А яйца иногда я варю, а иногда делаю яичницу. Вот сегодня буду делать яичницу с грибами. Мой завтрак готов, я пошла есть. Обычно на завтрак я ем кашу. Это может быть овсяная каша или какая-то другая каша. Я вообще думаю, что каша это круто, потому что это быстро, вкусно и полезно. Еще я люблю тосты. Ха-ха. И, конечно, кофе. Кофе. Я каждое утро варю кофе. И вот он мой завтрак. Бабушкино варенье, тосты, каша и кофе. Я вышла из дома, сегодня много дел, у меня несколько уроков. Сейчас поеду на свой первый урок. А я часто езжу на Uber, но сегодня не хочу попасть в пробку, так что поеду на метро. Пойдемте. Метро в Нью-Йорке – особенное место. Оно, конечно, многолюдное и не очень чистое. Например, там живут крысы, которые никого не стесняются. Но зато еще там каждый день можно увидеть такое. Ну что, я позавтракал, и самое время приступать к делам. Хей! Сегодня я буду заниматься транскрипцией для подкаста. И, конечно, смонтирую новое видео для канала. Мой первый урок сегодня в кафе. Я стараюсь много кофе не пить, поэтому переключилась на матчу. Матча такой зеленый напиток, пью теперь матча латте. Я очень много времени провожу в разных кафе, иногда по несколько часов в день. Там я провожу уроки и работаю над своими проектами. Пишу новые курсы, делаю переводы, отвечаю на имейлы. Иногда я готовлю дома, но сегодня я решил пойти в свой любимый восточный ресторан. Он называется Самарканд. И здесь действительно очень круто, атмосферно и вкусно. Обедаю я тоже в кафе. Дома я практически не готовлю.
но вот это вот классное место, в которое я прихожу часто и заказываю. Сейчас покажу вам что. Вот мой типичный обед. Я в этом месте очень часто заказываю тофу с рисом, авокадо и салат с кейлом. Это точно вкусно и, надеюсь, полезно. Зима, снег, красиво. А я иду на занятия по каллиграфии. Я спускаюсь в московское метро, где очень много музыкантов. Разных музыкантов. Вообще, московское метро очень удобное, очень функциональное. Ты легко можешь добраться до любой части Москвы. А еще ты можешь узнать, кто такой Дьюк Каханамоку. Иногда у меня есть время между уроками. И тогда, если я не снимаю видео, я люблю пройтись пешком. Нью-Йорк очень красивый город. Иногда я захожу в магазин, например, в книжный. Из-за работы у меня остается очень мало времени на чтение, но я все равно продолжаю покупать книги. Боюсь, скоро мне придется купить еще один книжный шкаф. Я приехал в аудиторию, но пока еще никого нет. Каллиграфия — это не просто хобби для меня. Это возможность прикоснуться к одной из самых древних культур нашего мира. Вечером у меня групповые занятия. Я обожаю общаться со своими студентами. Это всегда очень весело и интересно. После уроков я иду в магазин. Дома я готовлю редко, но когда есть время, могу что-нибудь приготовить. А иногда вечером очень прикольно прогуляться по ночной Москве. А вот эти два греческих монаха, Кирилл и Мефодий, основали русскую письменность. Спасибо, ребята! Спасибо! Вечером по средам у меня урок актерского мастерства. Я не планирую быть актрисой, но мне кажется, что любой учитель – это тоже актер. Поэтому все, чему я там учусь, помогает мне в профессии. Сегодня, например, мы учимся брать и давать интервью. А еще сегодня я в роли главного оператора. Лишних знаний не бывает, правда? Ну а сейчас пора возвращаться домой. Конечно, на метро. И в это время в метро происходит самый ад. Поэтому я вам очень рекомендую не использовать в это время московское метро в центре города. Нью-Йорк – это город, который никогда не спит. Поэтому вечерами я не часто сижу дома. Мы с друзьями обычно куда-нибудь ходим. Я обожаю театр, особенно бродвейские мюзиклы, поэтому я здесь частый гость. Вот сейчас я на Таймс-сквер, как видите, народу просто море здесь. И люди делают всякие разные вещи. Например, вот такие. А сейчас самое время немножко почитать и лечь спать. Но нет, еще не время спать, потому что, друзья, для вас у меня есть небольшой подарок. Я хочу оставить здесь, на улице Большая Ордынка, 19, строение 1. Вот там, вот в этом месте я оставлю книжку, которую написала Юля. Юля, ее подруга. Здесь такая книжка полностью на русском языке о приключениях двух девчонок в Китае и Америке. Вот, можете почитать. И там же будет аккаунт для моего сайта с годовым доступом к membership программе, друзья. Если вы видите слово «цирюльник», то вам нужно подойти к двери, повернуть направо, пройти немножко вдоль дома, подняться здесь. И вот за этим камнем, вот там вот, вас будет ждать книга. Вот она лежит. Удачи вам в поиске и обязательно дайте мне знать, если найдете эту книгу. Присылайте фотографии. Пока-пока!
Ну что, уже почти что полночь. Я пришла домой где-то 2 часа назад, часов в 10 вечера. Потом занималась своими делами, готовилась к занятию по актерскому мастерству, потому что у нас есть домашние задания. Но чувствую, что все, устала и больше не могу. Каждый раз себе обещаю, что пойду спать раньше, хотя бы в 11:30, но никак не получается. Так что я пошла принимать душ и чистить зубы. И ложиться спать. Всем спокойной ночи. Хотя нет, еще рано ложиться спать. У меня на сегодня осталось еще одно небольшое, но очень приятное дело. Я сейчас нахожусь в районе Union Square в Нью-Йорке. Сейчас реально 12 часов ночи. И у меня в руках вот такой конверт. И в этом конверте небольшой подарок и большой привет от меня тому, кто его первым найдет. Я его сейчас спрячу, покажу вам координаты. И если вы будете в Нью-Йорке, будет очень здорово, если вы придете в это место и получите от меня вот такой маленький подарочек. Итак, в Манхэттене, недалеко от Union Square, на Бродвее, стоит красивая церковь. Она называется Grace Church. Вам надо подойти к церкви со стороны East 10-й улицы. Если вы станете спиной к двери, которая пониже, то конверт будет лежать слева в клумбе под кустом. Если найдете, пожалуйста, обязательно дайте мне знать. Пока-пока!